Якутские полицейские раскрыли преступную группу, которая распространяла наркотики. Следователи установили, что 26-летний мужчина, который отбывает срок в исправительной колонии в Магадане, за преступление, связанное с распространением наркотиков, вновь взялся за старое. Он был назначен куратором по Якутску и вовлек в незаконную организованную деятельность 5 жителей столицы, в том числе и свою мать. Каждый из членов преступного сообщества выполнял определенные функции: оператора складов, фасовщика, оптовых раздатчиков и розничных сбытчиков. Сбыт наркотиков осуществлялся бесконтактным способом. Расчеты за реализованные наркотики совершались при помощи денежных переводов. 26-летний куратор привлечен в качестве обвиняемого по статье «Покушение на незаконный сбыт наркотических средств, совершенный с использованием сети интернет, организованной преступной группой в особо крупном размере». Остальным участникам организованной группы предъявлены аналогичные обвинения. А в Алданском районе в суд направлено уголовное дело о незаконном приобретении, перевозке и хранении наркотиков в крупном размере. Прокуратура утвердила обвинительное заключение по уголовному делу в отношении работника одного из предприятий газовой промышленности. По версии следствия, в сентябре 2019 года обвиняемый, находясь на территории Нерюнгринского района, приобрел в крупном размере наркотическое средство синтетического происхождения в целях личного употребления. Впоследствии перевез его на территорию Алданского района. Наркотики обнаружили сотрудники полиции в ходе личного досмотра, когда обвиняемый пытался пронести их на территорию одного из предприятий газовой промышленности. Наркотики мужчина спрятал в носках. В полицию Нерюнгри с заявлением обратился 58-летний житель. Мужчина сообщил, что похищена его банковская карта, с которой сняли 45 тысяч рублей. По горячим следам сотрудники уголовного розыска установили подозреваемого. Им оказался 35-летний безработный житель Нерюнгри. В день происшествия мужчины вместе распивали спиртные напитки. Когда алкоголь закончился, потерпевший попросил товарища сходить в магазин за добавкой и дал ему свою банковскую карту и сообщил пин-код. В завершении вечера хозяин квартиры уснул, а гость решил воспользоваться удобным случаем и похитил его карту. Затем злоумышленник отправился в ближайший банкомат и снял деньги, а карту выбросил. Похищенные деньги он потратил на личные нужды. Возбуждено уголовное дело по статье «Кража». Почти 300 человек задержала полиция Гонконга за минувшие сутки. Протестующие, по словам властей, ставят под угрозу само верховенство закона в специальном административном районе. Подробности рассказывает Никита Конев. 287 человек задержала полиция Гонконга за минувшие сутки. Протесты в специальном административном районе не прекращаются. Власти говорят о том, что демонстранты переходят все мыслимые черты. Верховенство закона в Гонконге находится на грани полного уничтожения. Активисты в масках безрассудно повышают градус насилия, надеясь, что им все сойдет с рук. В полиции подчеркивают, что протестующие регулярно ставят под угрозу жизни других людей. Так, несколько активистов бросали с моста на проезжую часть кресла и дорожные конусы. Один из них задел мотоциклиста. Обошлось без жертв. Но власти рассказывают и о куда более шокирующих случаях. У нас есть бесчисленные примеры того, как жертвами демонстрантов становятся ни в чем не повинные люди. Так, 57-летнего мужчину подожгли из-за того, что он не согласился со взглядами протестующих. Его жестоко избили, облили горючим и подожгли. Сейчас он в критическом состоянии. Этот случай расследуется как попытка убийства. Активисты, в свою очередь, обвиняют в чрезмерной жестокости полицию. Для разгона демонстраций силовики применяют слезоточивый газ, резиновые пули, дубинки, даже огнестрельное оружие. Протестующие отвечают им не только традиционными камнями и бутылками с зажигательной смесью. Дело дошло уже и до луков со стрелами. Из-за беспорядков сильнее всего страдает транспортная система города. Так, после того, как неизвестные подожгли рельсы, встала работа метро. Акции продолжаются уже полгода. Сначала их участники были недовольны законом, который позволил бы выдавать жителей Гонконга Китаю. Но сейчас, после того, как этот документ отозвали, демонстранты с улиц не уходят. Они недовольны полицией и требуют освободить всех задержанных в ходе протестов. На этом наш выпуск завершен. О чрезвычайных происшествиях в России, мире и республике мы расскажем в следующих выпусках новостей.